13 липня з 10 до 12 години у Красноторській селищній раді вулиця Білгородська, 97 буде вести виїзний прийом громадян за місцем проживання заступник міського голови Караван Марина Семенівна. Уважаемые жители города Краматорска, КТП 052 810 доводит до вашего сведения, что заключение договора на вывоз твердых бытовых отходов по закону Украины «Про отходы» считается обязательным. Согласно статье 82 и 152 Кодекса Украины про административные нарушения в случае отсутствия таких договоров гражданам будут применяться финансовые санкции, будут взиматься штрафы за отсутствие договора о вывозе отходов. В городе Краматорске вывоз твердых бытовых отходов Производит КТП 052 810. Просим жителей, не имеющих договоров на вывоз твердых бытовых отходов, обратиться по адресу улица Артема 235 КТП 052 810, телефон 4117 21 4117 21 или по месту жительства, поселковые советы и территориальные комитеты для оформления договора. на радио Меридиан 345 Хорошая новость для клиентов. Приватбанк повышает процентные ставки по вкладам физических лиц. За подробной информацией обращайтесь в ближайшее отделение Приватбанка или по телефону 4193-20. 4193 0 Кредитна спілка Мрія пропонує депозити на виїздних умовах від 25% річних. Звертайтесь вулиця Курченка, 23 та телефонуйте 44 22 66, вулиця Двірцева, 11, телефон 48 55 05. Кредитна спілка Мрія завжди поруч з вами. Вниманию автовладельцев! Предприятие «Аригаз» устанавливает газобаллонное оборудование с выдачей регистрационных документов, производит ремонт, гарантийное обслуживание, регулировку. Звоните 095 812 7066 095 812 7066. Улица 19-го тридцать 39, Военный городок, район стройсклада. Рождение ребенка – это большое событие в семье. Магазин «Юла» от всей души поздравляет и предлагает детские товары для новорожденных в широком ассортименте. Это детские конверты, чепчики, шапочки, носочки, комбинезоны. Все это необходимо купить новорожденному ребенку. Ваш малыш заслуживает только лучшего. Адрес магазина «Юла» – улица Богдана Хмельницкая, 12, возле кафе «Мария». Режим работы со вторника по субботу с 10 до 19 часов. Воскресенье с 10 до 17. Выходной день – понедельник. Внимание у владельцев приусадебных и дачных участков. Магазин «Семена Плюс» предлагает спасатель для овощей и ягод, микроудобрения при засухе и похолодании, биопрепараты для борьбы с болезнями и вредителями. Вовремя применив необходимые препараты, вы получите богатый урожай. Обращайтесь в магазин «Семена Плюс», улица Ленина, 20, телефон 44 49 89, 44 49 89. Стоматологичный кабинет медичного центра «Доверодент» надое послуги. Восстановление зубьев фотополимерами, снятие зубного камня, ультразвуком, вибілювання, протезування керамикой. Новинка – знімні протезы з нейлону. Адреса медичного центра «Довіра улица Дверцева, 53. Телефон 361-26, 361-26. Внимание! Доставка газеты «Поиск» на Заявки принимаются по телефону 490358-490358. Безкоштовні консультации, оформление спадщины и інші нотариальные действия выполняет нотариус Светлана Соловьева, улица Шкаденова, 47. Телефонуйте 7-91-67. 7-91-67. Недорога і гідна надає всі види ритуальних послуг підприємства ритуал Сервіс вулиця 19 парт 70, від одягу і взуття до помінального обіду. Приймається замовлення в розсрочку на виготовлення пам'ятників з мармурової крихти, вітчизняного і імпортного граніту, гарантія 5 років, безкоштовне зберігання пам'ятників до установки. Звертайтесь, вулиця 19 парт 70 ритуал сервіс. У тебе, Микола. Золоті руки усю машину по гвинтику збереш. А я навіть мастила поміняти не можу. І до кого ж крім тебе йти? А ти піди в бібліотеку. Тепер у бібліотеках комп'ютери, інтернет, книги, цікаві події. Навчать, підкажуть безкоштовно. а ты у блогах пошарся. Шукай найближчу сучасну бібліотеку. Продаются недорого. Стеклянные банки, канистра 20-литровая, бак для бензина 100 литров, шины на авто «Москвич». Контактный телефон 638-87, 87, 638 87. Мама, телефонуйте три сорок пять, девяносто девять. Любимого сыночка Сашеньку Павленко с днем рождения поздравляет мама двадцать пять, вот эта дата, столько разных перспектив, стать счастливым и богатым, мир собою покорил. Сын, желаем быть любимым, и, конечно же, любить. Будь здоровым, смелым, сильным, будь каким сам хочешь быть. name любимую жену, мамочку и бабушку Викторию Николаевну Бойченко с днем рождения поздравляют родные. Ты отдала семье так много лет, готовила, стирала и пекла, дарила нам своей улыбке свет, очаг а семейный чутко берегла. Заботой на заботу отвечая, мы все тебя боготворим. Здорово будь и счастлива, родная, от всей души за все тебя благодарим. Я в знак любви. Храни, Господь, тебя храни. храни. Моя душа. Как храни, родная. Ничего в жизни радости нет, чем пронести нам в сердцах этот свет. Ни расстояния, ни боль нас не разделят с тобой. Пусть тебя всегда моя любовь. Тебе принес я в знак любви храни, Господь, тебя храни, моя родная, родная. Эти белые цветы Тебе принес я в знак любви храни, Господь, тебя храни, моя родная